Этот древний на вид рептилия является одним из самых крупных и редких крокодилов в мире. Познакомьтесь с гавиалом, гигантом пресноводных рек Индии и Непала, который может достигать длины до 6 метров. Эти огромные крокодилы не полагаются на грубую силу, чтобы поймать добычу. Их узкая морда и множество острых зубов идеально приспособлены для захвата быстрых рыб. Гавиалы созданы для жизни в воде. Их стройное тело, мощные перепончатые лапы и мускулистый хвост позволяют им легко перемещаться в реках. Однако на суше ситуация другая. Слабые лапы гавиала не могут выдерживать его вес. Если вас заинтересовал нарост на носу самцов, он называется гар. Название происходит от индийского глиняного сосуда. Гар частично закрывает ноздри и действует как резонатор, издавая громкий гудящий звук, когда гавиал поет. Также он служит визуальным сигналом, помогающим самкам выбирать партнера.